никто не заменит маму. Мама – это синоним слова «любовь». Мамина любовь – это сад, в котором светит солнце и цветут все. Мама – это самый красивый, добрый человек во всей галактике. Это самый лучший доктор. Мама – это счастье, радость, луч света. Мама – это самый любимый, самый родной человек во семье. Это человек, у которого можно спросить совет, и она ответит, и будет права. Это человек, который может заменить любого, всегда поддерживает и любит. Это не роль, это счастье, это смысл, это жизнь. Мама – это одна из немногих людей, которые не желают тебе плохого. Мама – это счастье и забота. Мама – это единственное, что я так боюсь потерять. Мама – это тот человек, который любит тебя по-настоящему. Мама – это тот человек, который заменит любого. Никто не заменит маму.